новое министерство и назначила Бахтияра Сайфетдиновича Орозова новым министром. И ему и его команде поставлены конкретные задачи по разработке программ привлечения иностранных преподавателей, прежде всего российских преподавателей, прежде всего молодых преподавателей, с той надеждой, что они послужат нам не семестр, не 2 семестра, а позволят нам основать и новые кафедры, и лаборатории, и новые направления. Нам очень важно учиться, мы очень благодарны российскому государству, России, русскому народу за то, что вот в течение прошлого века нам многое, что мы научились, но нам надо еще учиться, еще учиться. И об этом понимает весь наш народ, наше государство. И мы будем выделять дополнительные бюджетные средства, чтобы повышать не только зарплаты нашего отечественного профессорско-преподавательского состава, но и выделять дополнительные бонусы и льготы, дополнительные выплаты для того, чтобы привлекать лучших преподавателей из Российской Федерации. Сегодняшний форум, он является, наверное, таким чемпионским, потому что собрал порядка 40 представителей вузов Российской Федерации, 20 вузов Киргизской Республики. Этот форум является логическим продолжением того мероприятия, которое впервые прошло в Киргизской Республике в 2019 году. Называлось оно «Первый форум ректоров вузов Российской Федерации и Киргизской Республики». Тогда были установлены связи, прямые связи между вузами наших стран. Тогда были определены программы, по которым мы можем сотрудничать. Тогда обсуждались вопросы академической мобильности. И таким образом была заложена основа для того, чтобы вузовские наши структуры взаимодействовали друг с другом, поскольку было понятно, что наши вузы Кыргызской Республики, Российской Федерации, они наиболее близки друг к другу по программам подготовки студентов, по подходам подготовки студентов, и по взаимодействию, которое выпускники наших вузов осуществляют уже после того, как получили профессию. Сегодняшняя встреча не просто продолжение диалога, а важный шаг к формированию общего образовательного и научно-технического пространства наших стран. Современные вызовы, цифровая трансформация экономики, развитие новой промышленности, медицины, аграрного сектора и биотехнологий делают наше сотрудничество стратегически необходимым. В этих условиях ключевую роль играют исследовательские университеты и межвузовские консорциумы, которые способны объединить ресурсы университетов, научных институтов и бизнеса, стать центрами генерации знаний и внедрения инноваций. Отдельно хочу подчеркнуть значительный вклад Кыргызско-Российского славянского университета, который более 30 лет успешно реализует масштабные научные и образовательные проекты, развивает студенческое предпринимательство, формирует современную исследовательскую инфраструктуру и укрепляет связи с ведущими промышленными и научными организациями Кыргызстана и России. Уже было сказано, что в общем, у этого форума есть достаточно серьезные предтечи, потому что отношения между нашими государствами в образовательной сфере развиваются очень давно и стремительно. И нас радует, что вот этот форум уже становится традиционным, потому что мы понимаем, что основа взаимодействия любых государств между собой – это именно гуманитарная сфера, и образовательный фактор является базисом развития между государствами. И очень отрадно, что сегодня уже было упомянуто, что мы вместе с правительством Кыргызской Республики сделали 3 на данный момент консорциума. Я могу сказать, что это пока единственный опыт такой системной деятельности наших государств на просторах СНГ.